Я твой, люблю сей темный сад с его прохладой и цветами, сей луг, уставленный душистыми скирдами, где светлые ручьи в кустарниках шумят. Везде передо мной подвижные картины. Здесь вижу двух озер, лазурные равнины, где парус рыбаря белеет иногда. За ними ряд холмов и нивы полосаты, вдали рассыпанные хаты, на влажных берегах бродящие стада, авины дымные и мельницы крылаты. Произведения Пушкина раскрывают перед нами прекрасный мир, наполняют жаждой познания и открытий, учат добру и любви к родине. В день рождения поэта по всей нашей стране звучат слова горячей признательности и любви к гениальному художнику и великому гражданину России. С каждым годом, с каждым поколением ширится народная тропа к поэту. Нынешний 15-й всесоюзный пушкинский праздник поэзии отмечался не только на Псковской земле, в Михайловском, но и во многих городах и селах нашей Родины. Нет, весь я не умру, душа в заветной лире мой прах переживет, и тленье убежит, и славен буду я, доколь в подлунном мире жив будет хоть один пиит.